Итак, всем привет! Меня зовут Олег, как вы видите. И сегодня мы будем пытаться дойти до 8 -1. У меня ножка бы, была. Это колода мне подсказали, я ей попробую играть сейчас. Так у меня была Нет, нет. Ну, как бы у меня были основные, ну ладно. У меня вот карты. Как бы не найти, ну вот. Дух я не успел получить, потому что я уже сливаться начал. Так, блин, зод. У меня такое ощущение, как будто мы Так, кстати, это мой новый канал. Подписывайтесь, ставьте лайки. Так, мы пошли в глобу. Давайте немного сделаем звук. Пожелаем удачи. Как Потому что у меня вроде ничего. О, спасибо. видите, то, что это у не желает. Видите, мне счастливать сливать нет таких карты. Так. Так, так, так. Ну что, блин. Ну давайте сольем летучих. Нет, летучих нет. Надо скинем яд. Потому что больше всего, я больше его не хочу. Что. Садник, Огарные, вот вроде и задевались. Угу. Кстати, это кого-то вроде может нуманы, я не знаю, потому что не это кого-то нуманы. Блин, не ушарниш, у них чем-то я чем хоть Ух, повезу. Блин, что-то не то нажим скинем летучих мышей. Ох, хок. Сейчас, если он опять скинет кого он... что он будет... не сдёст? А нет, дефейт, дефейт. Плохо. скинем рыцаря, чтобы отлечь. Только так давайте. О, пол, одна минута осталась. Вот отлично, пойдем на вторую. Дракон минус вышки вышли. Да, минус его вышка. Мне это очень нравится. Пеку. Не понял. интернет огонь. Лагану. Пипец. Ядкий летучих зап. О, пошел. Блин, я вторую вышку снес. Уже, значит, не пошел. Но видите, мне вот воздух нечем делать. Армию. А, все, просадил. Так, только. Если бы мы сейчас выиграли, еще бы затащили. Ну, зачем счет тебя кинем. И то он даже не успеет. Ну, ладно, это ничего. Ну, я не знаю, мне это кого-то подсоветовали. Кстати, ребят, как бы вступайте в наш клан. Кузькина мать. Он, кстати, меняет. Но у нас очень хороший клан. Две шестьсот, я думаю, это немного. Сундук мы с тогда набиваем десятку. Сегодня мы чуть не набиваем особо. Так, как бы... Так, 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 где там? Мы... Че? От... Откуда у него... Эм... Ай, блин, у него, наверное, легендарного выпуска. Легендарного у меня легендарная выпала дракон, а с простого с этой, с королевского выпала конче. Так да, блин, вот в моей карте, смотрите. Кстати, пишите, что может учить, взять в колоду, что хороший колод. Видите? девятая объема. Откуда у него Пипец. Так, так пойдемте еще раз. Ну надо и тащить потому что пожелаем удачи. О, тоже все, удачи пожелал спасибо Я помню против него. А, ну, он радуется то, что у него девятый лев И у меня такое ощущение, как будто это не просто так он радуется. Не только из-за его. Ну, он мне хочу то надо скидывать. Видите? Скидывать тормы, мы скидываем яд. За. Ну, Ту ты не знаешь, что у меня есть. Пламен. Но пека мне не особо нравится вообще. Я не знаю, может вместо него взять гиганты, конечно. Ну ладно, будет это все, конечно, видно. Скинем рыцаря, потом пеку, летучих. Нет. Пека, летучая. Ох, по таймингу. Мы его еще раз наносим. Не по таймингу, конечно, кинул фаер. Так что минус его вычка Да, это минус. И минус он весь может еще. Ну как весь. Завтра. Да. Ты да, нормально, мы идем к кидай маркер спасибо если кинь ты лилк не есть чем делать а он так пламенно еще не придет а, он косой что ли он не попал по моему пламенному все ему капстан. Но у него да, уже нету шанса. Блин, я не понимаю, что он сопротивляется уже. Ну блин, пацан, ты уже данный такой туп... тупик. Ты уже такой тупик. Я тебе не дам даже ручку. Ай, блин, полминуты мне ему. Да он не умеет флайером пользоваться. Зачем он его использует? Объясните. Для красоты или для чего? Для понта. Типа у него есть флайер. Он у всех есть. Да пацан, я даже могу ничего не делать. Я от Если я вам еще забираю на тебя, это просто красиво. М -м -м, не успеем. Ну, все-таки хорошая игра, пожалуйста. Ну, ответьте, что... Ну, это мы уже купились. Это, кстати, мне нравится. Ну что, давайте... скатанем еще, может, одну или две катки, и все. В принципе, пока что на этом видео. Кстати, пишите, кто как прошел. Я плохо прошел, потому что я особо не проявился. Где-то мне писал О, тоже откуда смысл. Что? Это что такое? Смысл я чуть не врубаюсь. Чё? Интернет у меня есть. Я что-то совсем не понимаю. Что за... туши, кстати, он мой друг, одноклассник. У нас в этом коне большинство одноклассников. Кстати, еще да, но нас ли вообще места? Потому что у нас вообще, четыре. Чё... 41, ну потому что... А, наши вот погоняли, они... Кстати, кто мало набивает или вообще не набивает, мы просто изгоняем из клана. 40 должны просить. еще мы можем еще дать, но сроки мы не даем, потому что это наш клан. У нас, ну, блин. Как? Блин, мне даже видите, сливать, честно, нечего. Ну и ладно, если Рыть да, потому что о, потом пеку и все. Если сможем, мы еще по. Думаю, еще можем. Как он мне вышку снес? серьезный? Я уж не подпрыгну сейчас. Он не мог. Я сидел, смотри. И еще столько домой гостей. Ага. Не помню, но он сейчас будет сто пудов и дефицит. Я ж так и думал. Ну что за люди? Что за люди? Что за люди? Вы вот чутко мне. Ух ты, вы там пошел. Блин, может пека то, что -то дорогая. Пеку пошел. Пошел. Так, Да, мы иду если мы еще заставим пека сделай тыку прошу ух он 200 отлично молодец там люблю те уже я просто на в картах своих ошибаюсь не то что ошибаюсь как сказать выразиться Понимаю. не как трак нет, нет. Блин, я сделал, сделал. Не знаю, прохолка, по-моему. За... Сука. Извините. Я специально делал фасин. Я уже, типа, повет еще. Ну все, только. Как я его сейчас 1800 хп снес. Я так не понимаю. Он, походу, сливается с какой-то арены. Я сейчас полежу. Я попался противник снега. мега. На этом. Ой, сейчас Золотый. О, колен. Отлично. Еще один чего-нибудь. бы следующий легендарный у нас идет. Дружей посоветуй. Фундук с моне. Хорошо-ка. Сейчас калему -ка. лучшую. Может голема? Сейчас -ка. давайте ка двук. А, мы его с ней Что ж, давайте попробуем галема. И пойдем в клопу дальше. Че, наверное, отменим две катки с крайности. Ну, поржем на ней. Блин, весь. А, он плачет, да что не снимает. Да, че, почему не сильно? Потому что мы ж не эгоисты, так сказать. Как не эгоисты? В смысле не

Помню, еще а не сделал. Гляньте. Блин, мне его честно вот это сейчас тоже То, что для меня снова, не снова. походу, Потому что не знаю. Блин. Как бы все равно он уже весь.